Всем привет! Это канал Цветок Персика и меня зовут Наталья. В сегодняшней части видео мастер-класса мы продолжим формировать наш цветок декоративного подсолнечника. Но вначале кратко расскажу то, что нам удалось сделать в предыдущей части мастер-класса. А именно мы сформировали вот такие вот листочки. Мы сформировали крупные листья, которые будут располагаться сбоку от нашего цветка. Они у меня подсохли, что позволило мне вытащить поддерживающие салфеточки. И сейчас вот можно посмотреть их во всей красе. То есть листики получились крупные, очень тоненькие, изогнутые, с явно выраженными желтоватыми прожилочками. Но то есть листики получились очень красивые. И сегодня мы приступим к формированию непосредственно лепесточков нашего цветка, который будет располагаться вот в этой части. Что для этого нам понадобится? Мы возьмем мастихины, то есть вот два таких с более круглым носиком и с более узеньким носиком. Ну и на всякий случай я взяла маленький мастихинчик, который буду использовать как вспомогательный, либо если мне понадобится создать какие-то совсем маленькие лепесточки, я тоже его буду использовать. Также мне, конечно, понадобится кисточка. Такая у меня старенькая, потрепанная, но именно для того, чтобы делать какие-то прожилочки на лепесточках, мне как раз такая нужна, которая уже размахрилась и у которой щетиночки уже стали какие-то более жесткие. Также мне понадобится немножко водички, декоративная штукатурка. Декоративную штукатурку я возьму желтого цвета, нескольких оттенков. Вот я ее выложила. То есть у нас цвет карий желтый, то немножко уходящий в оранжевый теплый цвет, просто желтый цвет, теплый, яркий. Далее такой средний, как он называется-то, сейчас скажу. Французская ваниль, то есть что-то среднее между желтеньким, немножко розоватого, ну такой вот переходный оттенок, и ярко-лимонный цвет, то есть холодный оттенок. Для чего это нужно? Когда мы формируем лепесточки цветка, очень интересно смотрится, когда лепесточки не все одного цвета, а с какими-то нюансами в цветовом сочетании. Это позволяет создать дополнительный объем. И в результате цветок будет выглядеть более выигрышно. Также я взяла вот белую штукатурку. Ну, ей я буду, возможно, разбавлять вот эти все представленные цвета для того, чтобы добиться еще большего количества цветовых нюансов в оттенках. Итак, мы приступаем. Да, естественно, понадобится нам палитра, ну и перчатки. Ну и сейчас мы приступаем непосредственно к формированию наших лепестков. Ну что, так случается в жизни, когда что-то идет не так, как мы первоначально задумывали. Но это не страшно совершенно. Что я имею в виду? Я отсняла мастер-класс, где полностью показала как первый, так и второй этап формирования наших листочков. Показала, как их формировать по отдельности, как формировать композицию. Я даже могу вам показать отснятый вот этот этап. То есть это итог нашего второго мастер-класса. Но в итоге при переносе файлов первая вот эта часть, где я делаю вот этот первый ряд лепесточков цветка подсолнечника, и где показываю, каким образом эти лепесточки формировать, эта первая часть оказалась утерянной безвозвратно в момент переноса файлов. Ну, я думаю, здесь ничего страшного нет. Сейчас я отсниму небольшой кусочек, в котором просто покажу, как я формировала, как формировать эти лепесточки. Тут ничего сложного
в этом процессе нет, и вы уже по аналогии расположите эти лепесточки на своей работе, и уже в последующей части мастер-класса уже вы увидите еще раз, как я показываю формирование лепесточка и непосредственно как выкладываю второй ряд наших лепесточков. Что для этого я взяла? То есть штукатурка такого приглушенного желтого цвета, а именно цвет карри, и штукатурка просто желтая. То есть тут можно чередовать как сначала более приглушенный, более яркий цвет. Вот если я возьму свою композицию, тут вот освещение, конечно, искусственное, наверное, не так сильно видно, но тем не менее, вот лепесточки, они у меня приглушенно желтые, просто желтые, совсем ярко-желтый цвет. И все вместе, вот эти нюансы цветовые, они создают дополнительный объем и очень хорошо смотрятся с нашими листочками. Сами лепесточки очень просты в исполнении, с этим справится абсолютно каждый. Итак, я буду выкладывать лепесток непосредственно на палитру, потому что на работе у меня все эти лепесточки уже выложены, исключительно для того, чтобы показать вот ввиду потери части видео. То есть вот я делаю набор, снимаю, у меня образуется вот такая горочка, она ровненькая, аккуратная. Очищаю, чтобы были ровные края. И что я делаю? Вот. Когда я формировала лепесточки на работе, я тоже предварительно выкладывала лепесток на палитру, потому что, как я уже говорила, поверхность, фон работы у меня очень выпуклый и фактурный, и выкладывать непосредственно на работу лепесточки у меня не получится, так как они рвутся, так как они забиваются во все ямочки, которые образовались у меня вот в моем фоне. Вот, выложив таким образом лепесток, я беру не ребром, а немножко как бы плашмя, но при этом упор на ребро, и создаю вот такие вот продольные небольшой глубины бороздочки. Я их делаю вот несколько штук. Вот. И далее, так как я этот лепесток расплющила в момент его выкладывания, он уже успел сцепиться с поверхностью палитры, я его с обоих сторон как бы подрезаю мастихином. И вот срезав, вот, видите, получился такой лепесточек. То есть изготавливать его очень просто, правда, их очень достаточно много надо. И вот так вот я начинаю выкладывать на работу. Вот. Выложив на работу, надо закрепить у основания лепесточка. Можно его немножко приподнять. Вот так вот. И закрепить краешка лепесточка, то есть для того, чтобы он был надежно закреплен. То есть вот для чего мне нужен другой цвет, я сейчас сформирую еще один лепесток, выложу его рядом, чтобы это было видно, что лепесточки вроде бы желтенькие, но так как цветовая гамма немножко у нас отличается, то вот за счет этой разницы в цвете получается такой интересный эффект, дополнительный эффект объема наших лепесточков. Вот важно, когда снимаешь лепесток с мастихина на палитру, я вроде бы и надавливаю мастихином, но делаю это очень внимательно, потому что если я не буду давить, у меня не будет мастихин съезжать. Если я надавлю очень сильно, то мой лепесток просто-напросто расплющится и порвется, и он уже будет непригоден для использования. И тут вот этот силу надавливания надо контролировать, как бы прочувствовать ее. Вот я снова делаю бороздки на лепесточке.
чтобы у нас получился лепесток фактурным. И теперь срезаю. Срезаю. Вот видите, совершенно простой, вот такой аккуратный, красивый лепесток. И если я их вот выкладываю рядом, я думаю, уже видно вот это вот отличие по цвету. Вот. Вот так вот по кругу. Сейчас я снова покажу работу. Вот видите, по кругу я выложила. Они все лепесточки однотипные. Ну, конечно, одинаковые они все не получаются. Все равно какой-то немножко побольше, какой-то немножко поменьше. Разное цветовое сочетание. Оттенки, вернее, цветов. И вот получается такой довольно насыщенный цветок. Яркий, весенний. Вот и, конечно, жаль, что было утеряно то видео, когда я непосредственно на работе формировала эти лепесточки. Но моя задача показать, что достаточно просто их сформировать. Абсолютно любой с этим справится. Вот. И в продолжение опять делаем такие же лепестки таким же способом. То есть способ формирования на самом деле очень-очень простой. То есть вот я заполняю мастихин, срезаю лишнее, убираю то, что у меня сверху, чтобы был край лепестка ровненький. Дополнительно можно очистить салфеткой или сразу на салфетку, неважно. И вот. То есть самый-самый простой лепесточек, какой, наверное, может быть. Поэтому никогда не бойтесь начинать свою новую работу, потому что любая работа, она состоит из какого-то количества деталей, с исполнением которых справится абсолютно каждый. А так как вы все люди очень талантливые, любите создавать красоту, то у вас получится все непременно. Вот видите, я пытаюсь изобразить, начать изображать круг, как у нас на работе. Вот, и вот так вот по кругу, если выложить, это вот был у нас первый слой наших лепесточков. Ну и в следующей небольшой части этого видео уже посмотрите, как мы формируем вторую часть. Я сформировала по аналогичным способам все лепесточки первого ряда нашего цветка. То есть у меня сочетание желтого цвета и желтого цвета, смешанного с цветом карри. Небольшое различие в оттенках, но оно есть. Я вот попытаюсь показать поближе. Возможно, когда штукатурка высохнет, это отличие будет более явно видно. Сейчас мы с вами начнем формировать лепесточки второго ряда. Для этого я опять-таки беру два мастихина, которыми мы работали с самого начала. Выложила на палитру штукатурку желтого цвета. Сюда немножко добавила цвет карри, совсем самую малость. И штукатурка лимонного цвета, которую я разбавила штукатуркой желтого цвета. Но для того, чтобы не так явно был виден контраст между теплым желтым и холодным желтым цветом, чтобы их как-то между собой немножко подружить, но оттенки у нас разные. И аналогичным способом мы будем сейчас формировать лепесточки и выкладывать их вторым слоем. Вот я один уже сделала, то есть вот он такой же лепесток, и я его выкладываю шахматным порядком, то есть вот в эти промежутки между лепесточками здесь будут у нас располагаться лепесточки второго ряда. Возможно, после того, как мы сформируем
лепесточки второго ряда, сформируем серединку. Нам понадобится добавлять какие-то лепесточки, но не полностью третий ряд, а там, где это будет необходимо. То есть мы уже посмотрим практически готовую работу и увидим, что нам необходимо, куда добавить, где и как что подправить. Ну а сейчас я начинаю формировать. То есть у меня вот мастихинчики, рядом лежит салфеточка, и я начинаю. То есть я буду, в принципе, чередовать штукатурку более яркого цвета и более такого приглушенного, ближе к желтому цвету, но опять-таки для того, чтобы создать визуальный цветовой объем дополнительно к тому объему, который нам позволяет добавлять штукатурка. Я делаю все то же самое, что делала в начале. Самый простой лепесток, который я снимаю на палитру и затем выкладываю на работу. То есть вот для чего я использую салфетку, чтобы у меня вот эти краешки, края вот здесь от штукатурки не махрились. Хочется, чтобы края лепесточков были более гладкие. И вот я лепесток снимаю. То есть снимать мы должны очень осторожно, как бы надавливая мастихином на штукатурку, но не очень сильно, потому что если я немного усилия прибавлю надавливание, то я просто-напросто расплющу свой лепесток, и он уже будет непригоден для нанесения его на работу. И поэтому вот этот момент надо прочувствовать, то есть с какой интенсивностью надавливать на мастихин для того, чтобы снять лепесток с мастихина. Сразу делаю такие бороздки вертикальные, для того, чтобы более реалистично выглядел наш лепесток. Вот такие края, можно их немножко обрезать. Вот, и сейчас я снимаю лепесточек. То есть, когда мы вот таким образом снимаем, как бы расплющивая лепесток, то он у нас сразу идет в сцепление с поверхностью палитры. И его надо аккуратненько снимать, потихоньку как бы подрезая с одной и с другой стороны, и потом мы его уже берем на мастихин. То есть вот он получился такой ровненький, красивый. Величина лепестков как нижнего ряда, так и верхнего ряда, она примерно одинаковая. То есть и в принципе я смотрю, куда бы мне хотелось его определить. Так, тут еще надо как-то понять, как его снимать с мастихином. Я использую вспомогательный мастихин. Вот. То есть вот я его выложила как раз посерединочке между двумя лепестками нижнего ряда. Придавливаю. Вот. Видите, он у меня по оттеночку немного более яркий. Но этот нюанс цветовой, он едва различим, потому что если мы когда смотрим на фотографии подсолнечника, мы видим просто желтые лепестки. Но когда вот мы на таких нюансах цветовых начинаем играть, у нас и сохраняется эффект, ну, такой натуральности, но при этом создается дополнительный объем, и работа выглядит более интересно. За кончик я тоже лепесточек придавливаю, чтобы закрепить. Вот, то есть получается вот тоже такая объемная поверхность. Вот, и таким образом я формирую лепесточки одинаковым способом. Ну вот сейчас еще попробую сделать лепесток более яркий, который размещу его на работу, и мы посмотрим,
насколько он там будет смотреться. Может быть, такой оттенок, в принципе, будет неуместен, и тогда мы его уберем. Либо добавим туда более вот этого желтого теплого оттенка, как бы немножко его еще более приглушенным сделаем. Либо оставим в том виде, в каком я его сейчас намешала. Но мы сейчас посмотрим. То есть я произвожу абсолютно те же самые действия, а именно таким аккуратным движением, слегка надавливая на лепесток, снимаю мастихин с лепесточка, сразу отсекаю лишнее. Очищаю мастихин. И вот краешком и как бы немножко на уголок, но в то же время плашмя, потому что если я буду делать бороздки непосредственно ребром мастихина, то у меня лепесток порвется. И поэтому вот эти вот все моменты, их по большому счету надо всегда прочувствовать. То есть, во-первых, чтобы найти нужную степень надавливания на лепестка, на лепесток. То есть всегда мы не просто повторяем то, что нам говорят делать, а мы всегда пытаемся прочувствовать, понять то, что мы делаем, и всегда пытаемся думать при этом. Так, ну-ка давайте вот сюда вот мы попробуем его установить. Нет, не сюда. Куда я хочу? Вот сюда можно попробовать. Вот видите, и когда я его выкладываю на лепесточек более теплого оттенка, вот этот контраст цветовой, он у меня уже виден. То есть это несмотря на то, что я этот яркий желтый лимонный цвет немножко приглушила теплым желтым, но тем не менее он все равно отличается. То есть я закрепляю кончик и сейчас попробую расправить. Но в принципе можно совсем немножко в этот желтый добавить теплого. В принципе он нормальный. Вот лепесточек мы приподнимаем. В данной работе я не буду использовать в дальнейшем, вернее, салфеточки вспомогательные для подъема лепесточка, потому что здесь слишком большой объем мне не нужен. То есть я его располагаю так, как лепесток может самостоятельно держать форму. Вот, но уже этот контраст, вот цветовой нюанс, он уже виден. Но он все равно, на мой взгляд, очень яркий. И поэтому сейчас вот в этот цвет, вот он яркий, я совсем небольшую часть вот из этой кучки добавлю и перемешаю. То есть я по-прежнему оставлю этот цвет более ярким, чем в этой стороне. Но он у меня будет немножко приглушенный и будет смотреться более органично, что ли. В принципе, если сейчас полученный цвет меня не устроит, я могу просто-напросто его снова сделать более ярким, добавив этот оттенок лимонного цвета. Вот, видите, он отличается более ярким, но тем не менее он стал таким уже приглушенным. Сейчас тогда попробуем сформировать еще такой лепесток. Вот. То есть в данной работе совсем простые лепесточки мы формируем. И выполнить такую работу посильно, вернее, совсем новичку в скульптурной живописи. То есть в этой работе вообще нет ничего сложного. Единственное, что набраться немного терпения. Ну, в принципе, в скульптурной живописи всегда
Очень много надо внимания и терпения, к этому тоже надо быть готовым. Так, делаем наши бороздочки. Аккуратненько срезаем лепесток с поверхности палитры. То есть я вот такими аккуратными движениями, если я сделаю резкое движение срезов, то я могу этот лепесток повредить, порвать, и уже его потом будет нельзя использовать. То есть я опять-таки здесь пытаюсь почувствовать, когда мне надо где-то остановиться и попытаться уже срезать с какой-то другой стороны. То есть вот я его даже в это место можно даже вот рядом с этим лепесточком, чтобы это было видно, как он смотрится после того, как мы этот цвет приглушили. То есть отличие небольшое, но оно есть. Он вот лепесток стал более такой приглушенный, он уже более органично смотрится. Вот, и он сам очень хорошо у нас установился на работу. Вот. И сейчас, то есть мы будем чередовать более теплые, более холодные лепесточки. Можно даже где-то делать смешанные лепестки и выложим вторым слоем на нашу работу. Лепесточки, они все одинаковые. Итак, мы с вами закончили формировать второй слой наших лепесточков нашего подсолнечника. Возможно, ввиду того, что съемка идет при искусственном освещении, не так видно эти цветовые нюансы. Кстати, потом можно будет сделать фотографию при солнечном свете и сравнить. Но вот я все равно вижу, что лепесточки какие-то более холодного оттенка, более теплого оттенка, потемнее, посветлее. Дополнительно я придала им такой вот объем, выпуклость. В следующей части нашего мастер-класса мы сформируем непосредственно серединку нашего подсолнечника. Посмотрим, нужно ли будет. Если нужно, добавим дополнительных лепесточков. Они будут небольшие, как бы у основания. Ну и такие, наверное, вертикальные. Возможно, доработаем наши большие листики. Ну, в общем, будем завершать композицию. А сегодняшняя часть мастер-класса подошла к концу. Мы с вами большие молодцы. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, делайте свои работы вместе со мной. У вас все обязательно получится. И всем пока-пока.